Збереження нашої історії та культури, історії та культури України і робити все те, що ми можемо зробити у такий складний час, у який ми зараз живемо. Робити родичів колекції в компанії. Я представляю сайт Prioritia. І насправді зараз такі часи не прості для спільноти колекціонування, але колекціонерів, але насправді. Все рівно ми розвиваємося і це дуже надихає. На нашому сайті понад 6 мільйонів лотів постійно, і понад 170 тисяч користувачів унікальних, які постійно на нашому сайті купують, продають, спілкуються. У нас є ми популяризуємо тему колекціонування через наш онлайн-журнал. Де, до речі, може написати статтю кожен наш колекціонер. А, також через YouTube канал де однією з наших ведучих є Катя. Ви можете подивитися ці випуски, вони дуже, дуже класні. І деякі з вас навіть є учасниками цих випусків. Вони брали участь в проєкті повернення культурної спадщини України щодо викликів. Колекціонерській спільноті. Це, мабуть, юридичні питання, тому що нас наразі в Україні немає досі конкретних законів по тому, як ми можемо ввозити навіть в Україну, повертати українську спадщину. Завдяки таким проектам, таким заходам, як цей ми. Можемо бачитися в офлайні, тому що я працюю в it компанії Ми робимо сайт, і зазвичай я спілкуюся з нашими клієнтами через перепуску, через інтернет. І зараз ми змогу побачити вас вже так. дуже приємно, що Катерина і Артадеса і наш музей, муніципальний музей імені Жванецького, ініціював проведення сьогодні цієї конференції. Я, як директор департаменту, який опікується збереженням культурної спадщини, все ж таки маю зберігати. І ми намагаємося все робити для того, щоб зберігати те, що є культурним фондом Одеси. Ми маємо вшановувати пам'ять про тих, хто створив Одесу, хто писав про Одесу, і головне, хто народжений в Одесі. Бо це і є наша спадщина в наших планах. Зробити реформу в цьому напрямку і створити організацію з одного з наших музеїв, перетворити його на комунальну установу музеї та галереї Одеси. Саме для того, щоб, по-перше, розширити сферу, по-друге, зробити можливість для колекціонерів. які бажають передавати свої колекції в місто для їх збереження і э, промоції. Желаю вам новых находок, новых приобретений, расширяйте и углубляйте свои коллекции получайте от этого удовольствие, делитесь новыми находками с благородными зрителями. Рано или поздно мы все равно оставим этот след нашему замечательному красивому городу. Одесса щедра на, на таланты. Великолепные художники всегда были, есть и будут. А там, где настоящее искусство, всегда рядом коллекционеры, которые тоже были, есть и будут. Состоявшимся коллекционерам хочу пожелать продолжайте, пополняйте коллекции настоящими шедеврами. А начинающим хочу пожелать начинайте. Но помните, лучше меньше, но настоящее, не сиюминутное. В процессе развития собственной коллекции вы всегда неизбежно проходите один важный этап. Собирать начинает каждый для себя, а потом понимает, что хочет показать то, что собрал другим. И в этом смысле коллекционеры это такие молекулы. это ячейки, сбережения культуры. Я всех приветствую художников и, и всех наших коллекционеров будем ждать окончания, Ждем с нетерпением окончания войны, будем созидать этот, этот фундамент и строить здание здорового общества главное, наверное, то, что все, в принципе, нацелены на то, чтобы в нашем городе появился музей. Может быть, он будет называться Муниципальный музей истории искусств. Может, он будет называться, собственно, Коммунальная установа музея Текалереи Одессы. Может, он будет называться Новый музей частной коллекции. Но за этим еще будущее. Я думаю, что самое главное, что мы обозначаем факт того, что э, сообщество коллекционеров существует в нашем городе. Это люди, которые посвятили себя коллекционированию, которые собрали уникальнейшие коллекции и собрания, которые описывали, их каталогизировали, исследовали, популяризировали. А вот, и я думаю, что будет какое-то встречное движение, все-таки ну, лучше раньше чем позже, конечно, для того, чтобы все это было представлено широкой аудитории. Я очень хочу продолжения этой традиции, когда лучшие коллекции одесситов экспонируется. И мы будем очень рады этому. Ну да, конечно, мы сотрудничаем со всеми коллекционерами. Вот здесь есть Тарас Мусимюк. Вы знаете, что его коллекцию Михаила Жука мы приобрели и экспонируем. Но вот белое черное недавно вернулось из поездок по нескольким западным столицам. Я понимаю. Иван Леонидович, мы тоже столкнулись с вывозами воза и белого и черного, и части нашей коллекции на выставку. Но мы уже везли. У нас уже есть опыт обратно тоже. Уже в 1959 году, когда мне было ой, 20 лет, не трудно посчитать, сколько мне. Я уже в начале 50 х дружил с молодыми, такими же, как я, Сашей Ануфьевым. Володей Стрельниковым, Валерой Басанцом, Валиком Хрущом. Я пошел в их круг еще и потому, что по мере сил и возможностей, равняясь на своего старшего товарища и друга Женя Голубовского, который имел гандикап передо мной три года и успевал все раньше, я шел по его, по его путям, по его следам и делал так, как он, а потом уже, как и я сам, Здесь не Танечка Голубовская, нет Вали, нет Жени. Но их коллекция на сегодняшний день лучше в этом городе. Я выросла в семье коллекционеров, и все наши друзья были, в общем-то, или собирателями, или исследователями. И вот это очень важно. Не просто собирать, а исследовать. Потому что и мой отец, и Сергей Лущик, и э, Тарас, который здесь присутствует, в какой-то степени и Феликс. Но в основном э, Лущик и Голубовский были настроены на то, чтобы не просто собирать картину в картине, а для них основное было это коллекционирование книг, а не картин, Картины всегда были ну, второстепенным э, делом. А и исследовать, писать статьи. Хочется, чтобы наши дети, наши внуки, получили не просто какие-то непонятные вещи, с которыми уже неизвестно, что делать, а действительно слаженные коллекции. То есть я целиком за музейный подход. Я считаю, что рано или поздно все коллекции должны передаваться в музей. Вопрос в том, чтобы эти музеи были э, были не только красивыми, но и с квалифицированными работниками. Коллекционер, он всегда и чаще всего готов поделиться знаниями, готов рассказать про свою коллекцию. Да коллекция, она для того и собирается, потому что наше человеческое эго желает показать, похвастаться этой коллекцией и рассказать про нее. до по и коллекции, и до истории и культуры Одессы, и до Тих людей, які творили. Тобто Одеса дала для України дуже багато, от, і Україна без, без Одеси неможлива, будемо Дякую.